Мог но и, мокнем, ночью и днем. Сердце сжигает, не Сердце жгать мне бедное любит. Я улетаю, исчезает. Я умоляю, любит бедный любит. любит. мне не хватает моих четок, погнали змеи четки. Четки, четки. И три часа без мама. Танцуй. Откановала. Танцуй. Откановала. Привет одному человеку. Наконец-то, наконец-то. Я смог запустить нормальную трансляцию. Давайте глянем. С телефона все осталось как прежде. Ну, то есть ничего не поменялось. Давайте будем отвечать на комменты. Привет, панда! Привет, Украина! Аленка не знаю, чьи. Наверное, еще что не мая. нас даже приеднается. А я буду отвечать на коментарі. Коротше, поменялось трошки запуск трансляції з компутатора. Закрию окно. Щоб не слухати. Бзю. Бзиум. Знаєте, что я не подумав? Батько виключив мене. Батько отключив мене від електроенергії, але я не подумав камеру вставити. Э, цього этого, до, аккумулятора. Да, видос снял, вон есть, вон есть, в телеграмме, я его поделюсь. того э, заходите в телеграм, там есть. Телеграм-канал телеграм-группе, ты, я э, Есть ссылочка на мой второй канал, который я только сделал. Того заходьте -то туда и дивиться. Кто То пишет, ну наконец-то есть и да. А я как по-другому? Надеюсь, чат не зависает. Чат. все. Батя, металл, болгарку, и до завтра буду резать. Не знаю. Батько любит хоть по ночам всегда делать. Ему дай, среди дня ничего не делает, дай ночью что поделать. Так это лично их участок луга, или они арендуют? Вы о чем? Такие люди бывают странные. 6 миллиметров. Что 6 миллиметров? Что за элемент? ММ? Привет, Аленочка. Что у тебя в углу? Салам алейкум. Алейкум ассалям. Это называется икона. Ну, мусульманин не понять. Коровы и так ползут, как черепахи. Он еще их в цепи заковал. Да. Представляете? Гад. Как я посмел в цепи заковать коровы. Спасибо, Алексей. А, вполне возможно. Что такое икона? Икона, это, короче, от, в мусульманстве э, Иса, ну, Иисус, а в Коране Иса э, был э, пророком в мусульманстве. А в христианстве он и был богом. Понял я? И вот э, образы, я объяснить. Короче, давайте я вам зачитаю лучше, что такие икона. Короче, это образ. Образ Иисуса, образ Диви Марии, Марьян, э, Матери Иисуса. Я, я знаю, мусульманин, что у вас нема никаких икон, е, того я сказал, что не поймешь. Что такое причастие? Бог ты мой. Сейчас почитаем. Икона С. Икона. живописне, мозаїчне або рельеф изображение Иисуса Христа, Богородицы, Святых и Плодей Святого Письма. Уринотерапия. Цекалый в член трубочку вставляет. Да, я все правильно ответил. А вы петух, в каком смысле, Алекс. Алекс Алекс Дрей. Ты в каком смысле питает? Ты лох, че, Андрей. Да, у нас много икон. Икон очень много. Я-то не верующий, мне самому все дивно. какие есть иконы. Вешают. Добрый хоть не в дупу, да. Привет, Баки! Старенка. Есть девушка, нет, ищешь. Девушки нет, Слишком много работы и забот, скажем так, чтобы кого-то искать. Пока Сережа. Бабская. Так надо, Иван. А зачем иконы? Ну, знаешь, телефон. Е, вот ты берешь телефон, звонишь. Икона ⁇ это телефон. Проще, же было. Ты, короче, шлес сигнал в икон. И она связывает тебя с Богом, ты понял? Привет, Баки. А вы телевизор видите, открываете? и накрываете. Нет, это просто какие-то до... Как то не было. Полотенце, о! Того телевизора уже 100 год никто не включал, наверное, с 2019-го. Уже готов 5-го. А, где с 2019 Наверное, с 16 даже. У тебя есть Google. Да, у меня есть мусульманин Google. Мама зовут Мария, батька зовут Александр. Ну, примерно я объяснил, что такое икона. У нас еще есть батюшки, это так, та, вообще, это связист. Да, я такая примета. Что то накрывает, не знаю. Кто знает, с чем это связано? Батюшка, это мафия. О, правда, панда, я тоже про это всем рассказываю. Что это просто чушь. Ну, какие батюшка, ну, бог мой, не такие, как у вас. Что ты имеешь в виду, бабки? У нас, короче, с мусульманином интересная история завязывается. Мне тем нравится, с одной стороны, мусульманство, что у них нет икон, они не молятся никаким святым, они молятся чисто Богу. Самый влиятельный человек истории, и зачитай нам, пожалуйста. Я понял, про что ты клонишь. Самый влиятельный человек был пророк Мухаммед Заравиби. Когда концерт, не знаю, нормальные люди и вместе их вишают. Ну да. Anyone speak English here? I speak, but very bad. <laughs> так. У вас бог. Ч ты моя фигура, имбег? Перед... не перегибай. Хорошо, Алёночка. Мухаммед Боксер. У нас Аллах. Нет, да самый влиятельный человек. кто написал Коран? Как его звал? Давайте, давайте, почитаем. Самый влиятельный человек в мире. Американский журналист Форд... Э, так. Во все время... Первое место Мухаммед, пророк и основатель ислама. Второе место Исаак Ньютон, физик, математик, механик и астроном. Третье место Иисус Христос, мессия, основатель христианства. Четвертое место Будда, и ценный репер а основатель буддизма. Тебе ты погано. Дима вірить в хавчик, да? Дима, ты веришь в инопланетян. Не отрицаю их существования Так, мне падает. Телефон! Телефон падает! Чотки убери. Чого їх убирати? Да йо пересети. Коротше, ми не судьба люди. Хто це бачить? Ну, так, да. ну не мой. Мусульманин, не мой точно. Так що... Так, шо що... я, Я ничего не пропустив. Так що степень, мусульманин. Ты як понажилася выхи дни, то потім одни не поняли. Тебя не слышно, Аня, я старался что-то сделать. А так слышней че не? Ух ты! Я понял, понажирается. Люди, в кого еще плохо -то слышно? Из-за чего так плохо слышно? Вот так, вот так плохо слышно. Да, я хрищерый. Я дуже смешно встал, хорош. Норм чутый. Спасибо за фидбэк, панда. Именно. Ага, Аленка, спасибо. Потому что некоторые мне тут пишут. Песню всякую. С телефоном. Uh. <laughs> Мой, бляд, телефон не да? бо, бо батько виключив е, зарядку. Включил Хай там... коси Бога, що сто процентів. Ой, да. Может быть, ты знаешь лично Ні. Що у тебе за коробка над вікном? Де саме? Ото? То рубильник, то я сам лично ставил. Чтоб свет выключат в хате. Да, может быть, что у людей проблемы. То коробка, то я ставил. Там обычный рубильник. Я у мамы инженера. А чё ты так прям убежаешь, а, инженер. Зачем? У нас коротше, в счетчику один рубильничок. І десь на минус пробиває. Я не знаю, що происходит. Чи вони на мінус поставили до да плюсова йде. Коротше, коли я робив, проводив свет в хліви, то у мене аж кожа лопалася. Так, до, током дубасило. І я сделав таку двойну, щоб... Там двойный стоит е, рубильник, щоб е, мене не дубасило током. еще косарка завершилась. Светло коты для того, чтобы проводить электричество какие в хате, розетки делать, там другие розетки. Я очень много занимался раньше электричеством дома. Ну да, по-простому. Там вход, там раньше стоял э, счетчик. Потом счетчик вынесли на улицу, а тут остался типа провод. И я туда впихнул цей рубильник. Да. Можете мене хвалити, Я крутий. Та проблема в тому, що по всій длине. По от навіть коли виключаєш на вулиці світ, коли я ставил тут рубільник, все одно мене током дубасило. Я не знаю, в чому проблема. Я не електрик. Я просто знайшов легкий виход з положення. Да, теперь меня не бьет током. Алексей, я потерянный. Соседов хай дубасит. Вот к соседа будет дубасить, я еще буду рады. Так, люди, давайте перезапустим трансляцию, да, я схожу пописяю и воды попью. И вернемся обратно, погнали. Так, выключайся.